Для того, чтобы снять вот эту вот всю панель, нам необходимо вот ее, вот, допустим, даже если вот эту часть вы хотите снять просто, нужно снимать все вот это именно. Оно снимается только все комплексом. Допустим, вот эту отдельно вы не снимете, она изнутри там прикручена болтом. Вот я вот здесь вот пытался, но вот только повредил. Что нам нужно для того, чтобы снять первоначально вот этот набалдажник? Как вот он снимается набалдажник? Вот здесь вот это кольцо никелировано, просто дергаете вниз, вот оно, и откручиваете ручку. Вот, ручку откручиваете, и все, она вот это снимается, вот этот кожух, он остается все вместе вот с этой штукой. То есть вот эта деталь изнутри прикручена. Некоторые начинают вот здесь вот поднимать, вроде бы как поднимается вот эта верхняя накладка, но однако вот здесь она изнутри тоже прикручена на саморезы, поэтому отдельно вы ее не снимете, только снимается полностью вот эта вся панелька. Итак, как снять нам вот эту панель? Получается, она держится просто на клипсах, она нигде не прикручена. Что нам нужно будет сделать? Сначала снимаются вот эти боковинки, вот они просто сдергиваются, просто руками берутся и сюда вперед подергиваются. Здесь штыкерок, это датчик ремня у нас, и с другой стороны это консоль у нас, где кнопка находится, то есть вот этот, то есть они просто снимаются. Потом далее выдергивается вот этот кармашек, он тоже ни на чем не прикручен, он просто выдергивается. Вот у него с боков вот такие вот желтые клипсы с этой и с этой стороны. Он тоже просто выдергивается вперед, никуда не в бок, ничего. Потом берется вот эта консоль, и с двух сторон вот так вот поднятием вверх, резко рывком она снимается. То есть у нее тоже держится, вот получается клипса, вот желтая клипса и вот желтая клипса, и впереди он там просто втыкается. С той стороны точно так же. На ручнике, ручник нужно будет задернуть, и вот здесь вот кнопочка, чтобы потом его снять. Просто вот он, видите, получается. То есть вот она сейчас одета, и чтобы ее снять, это просто нужно резко дернуть вверх, и панель снимается. Там внутри будет, если у вас комплектация, допустим, как у меня тут подогревы, у всех, наверное, одинаково. Там идет штекер на подогрев, вот на этот блок, и вот еще два штекера, вот их видно, тот и вот этот. Все, это вот сюда задирается, эта штука вот просто снимается так. Для того, чтобы вытащить вот эту консоль из центральной, мы вот перевернем, да, вот здесь вот по краям просто она отщелкивается, вот так вот по периметру, а вот в том месте, где микросхема, у нас саморезик вот такой вот он, откручиваете его, и получается по периметру просто вот отверточкой изнутри ее отжимаем, и она туда вперед выходит. И потом вот этот провод, здесь он не снимается с микросхемы, он здесь припаянный, его вот эту фишечку просто вот отсюда вот так выдергиваем, вот она здесь защелкивается, нажимаем и вытаскиваем, и получается у нас эта консоль вытаскивается. Берем вот эту консоль, переворачиваем, и с обратной стороны вот сюда вот под лампочки, вот скотч обычный взял двусторонний, убрал эту красную пленку, и туда вот его отверточкой вот так пропихнул. Что нам это дает? Вот эта микросхемка, она когда потом едем, она не скрипит. Вот мы сейчас сжимаем, она не скрипит, звука никакого нету, она сидит плотно. Вот на этой консоли вот так вот скотч двусторонний в некоторых местах вот так проклеил, чтобы потом вот эти вторую сторону берем, и когда вставим его вот в эти пазы, то у нас получится примкнет, и скрипа никакого не будет. Собираем аналогично, как разбирали, в обратном порядке. Одели на рычаг ручника. Здесь вперед завели. Вот они, клипсы у нас на места как бы тут стали. И просто защелкиваем. Вот, все стоит на месте. Осталось нам только вот это установить. И никелированная накладка, она тоже просто защелкивается. Накладка ставится именно в том положении, как вы ее сняли. То есть, если не вот так уже не поставится. У нее один бортик повыше, другой пониже. Если положите, не обратите внимания, как положили, там потом заметите, видно будет вам.
Здесь защелкнули. Дальше берем накладочку вот эту. Так, сейчас, подождите, попробую взять телефон. Так, штекер. Все, в пазы вставляем и... подождем. Забыл вставить вот этот кармашек. Сначала нужно будет ставить его, потом уже вот эту штуку. Он вставляется просто тоже. Так, вот этот нужно закрыть. И вот так вот раз, защелкнулся. Теперь уже вставляется боковушка. Ну и аналогично вторая сторона, мне просто неудобно с этой стороны. Установка вот этого кожуха тоже, мы его туда вниз пропихнули, и там вот есть такие места, вот они, вот здесь и с той стороны также, чтобы она встает не вниз, туда не проваливалась, ни вверх не выскакивала. Так, когда поставили, потом берем вот эту накладку, получается толстой стороной вот к этим, к переключателям, где цифры идут. И все, вот ее ставим, она просто защелкивается. Вот так вот. Все встало. Вот и все. Все собрано. Никаких винтов, никаких болтов. Все готово. Теперь мы проверяем вот это. Не скрипит, ничего, никаких звуков не издает.